30% случаев храп связан с синдромом обструктивного апноэ сна, состоянием, при котором происходят остановки дыхания во сне. Это может привести к дневной сонливости, головной боли, повышению риска гипертонии и инсультов. Как понять, что у вас апноэ? Обратите внимание на такие симптомы, как громкий храп с паузами в дыхании, дневная сонливость, усталость, а также ощущение нехватки воздуха ночью. Если вы нашли у себя эти симптомы, не игнорируйте их, обратитесь к врачу.